Итак, у нас сейчас 18 ноября. Так, что мне интересного произошло? Пока особо ничего. Таня пока в больнице. Я работаю пока одна. Вот. Пока работаю одна. В следующей неделе Таня выйдет. Я с ней поработала еще где-то 2 недели. Даже чуть больше. Потом у меня начинается сессия зимняя. Зачеты, экзамены будут. Я еще должна подготовить задания, которые я даже еще, можно сказать, не начинала выполнять. Осталось время немного. За это время надо все успеть сделать. Надеюсь, все успею. С Божьей помощью.